Всем привет, с вами Свинка Пеппа. Плачу, брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Динозаврик. Динозаврик – любимая игрушка Джорджа. Динозавр. Джордж лю... Иногда Джордж пугает Пеппу динозавриком. А-а-а, бля, сука, я же обосралась. За ужином динозаврик сидит рядом с Джорджем. Простите, это ты или кто это сказал? Динозавр. Перед сном Джордж с динозавриком принимают ванну. Добрых снов, Пеппа. Иди нахуй, мама. Добрых снов, Джордж. И динозаврику тоже. Когда Джордж ложится спать, то берет в постель динозаврика. Любимая игра Джорджа – подбрасывать динозаврика в воздух. Ой! И его, когда он падает. Пеппа и папа свин играют в шашки. Ха-ха-ха, очкарик. О, молодец, Пеппа. Джордж? Джордж, что случилось? Динозавр. Джордж, ты по***л динозаврика? Джордж по***л динозаврика. Ничего, Джордж, мы найдем динозаврика. What the fuck, мазафака, сука, блядь. Сука. Пеппа. Ты просто замечательный сыщик. Не, рука-то нормальная. Чуть-чуть поставил. Главное, что он, сука, очком. Динозавр. Джордж так рад, что динозавр... Давай прыгай, какашка. What the fuck, мазафака, сука, блядь. Сука. Что с тобой? Да, блядь, не лежи на нем, припездок. Он яйцами пёзнулся, сука. Показывай, покажи. Не сдёргай. Не, рука-то нормальная. Чуть-чуть поцарапал, нормально. Главное, что он, сука, очком перед...